Приехали, в общем, на конечную 147-го автобуса. Метро И других, много других автобусов. Тоже конечная. Метро, наверное. Да. А как метро называется? Азадли. Ну, в общем, приехали, да, на конечную. Автобусов, метро. Вот, тут какой-то ажиотаж, очень много людей, много всяких разных магазинчиков. И мы сейчас, может быть, напротив зайдем в магазин электронный и спросим там микрофон. Там вполне, там большой магазин, там может быть. Да, только время уже, знаешь? А сколько время? Мы сюда уже приезжали, в этот район, ходили в торговый центр, думали, там большой торговый центр. Но был там совсем небольшой торговый центр, не помню, как называется он. То есть это дешевле, чем мы берем. Да. Ну, мы куда бежим-то, Юль? Опять куда-то бежим. Ну, надо полагать, что, наверное, в обратную все-таки. Турум-турум-бум. Достаточно большая, оживленная дорога. Пойдем зайдем, да, в этот магазин. Я быстрее не могу. Тарам-парам. Мы в этот магазин тоже уже заходили. Аккуратно ступеньки. Мы что-то искали. Что мы искали, не помнишь? А, стабилизатор мы искали. В общем, стабилизатор мы здесь не нашли. А, он открыт, вообще закрыт? В этом мы были, да. Где вход-то? Вход, наверное, В общем, здесь замок висит, не знаю. Открыт, закрыт, непонятно. Странно. Нет, наверное, Юлечка, закрыт он уже. Или что? нет, он 24/7. Что, все закрыто? Финиш? Походу, да. Ладно. Так. Так. Шестерка. Все автобусы почему-то в той стороне останавливаются. А мы же где-то садились тогда. Вот здесь вот так же наша сколько привезла. Высадила, и мы туда пошли. Я так понимаю, что все туда. Нет, на пешеходный переход. Надо проложить маршрут, в общем, в телефоне. А как в телефоне у тебя автобус еще там остановился? Где? Вот на той стороне. Ну, значит, там сесть надо. Они, видимо, высаживают, потом отъезжают немножко и обратно едут. Сейчас. Какой магазин? Азар или как это? Азар, наверное, пойдем. Продуктовый, что ли?
Давай вот в этот бутик зайдем. Вот здесь микрофон спросим. Не знаю. Здравствуйте. Микрофон у вас есть? Нет? Есть. Bluetooth микрофон. Bluetooth микрофон есть.